Эта маленькая девочка чихает более 12 тысяч раз за день. Однажды девочка сидела на уроке в школе и внезапно она начала чихать без остановки. После этого случая девочка перестала ходить в школу, так как над ней постоянно смеются. Врачи сделали вывод, что девочка перенесла инфекцию горла, после чего у нее появилось редкое заболевание тика в виде бесконечного чихания. Она говорит, что это очень больно и она не может это контролировать, и только когда девочка слушает музыку, ей становится легче.